могу понять. Валюнь. Пубертатный период. Да, я думаю, прыщей не стало, все такое, уже такой взрослый парень, бачок. И гитара вроде крутая. Водку просто. А покажи что-нибудь. Вы представляете, какой сегодня будет дисторшн? Погнали, пацаны. Что-то я плохо слышу. Архив вчера ты серьезно. Шумел громче, давай! Мы разбежались, каждый творец стучится, не бьется за двери крошечных надежд живет бесперебой, ни капли покой. Сердце ломаются, но бегу за этим стуком, звуком, пытаясь перегнать разлуку, оставив скуку позади. Отвечай, нету сил, ты пришла, разлука, только ждать, на словах перестука. Звуком пытаясь вновь перегнать разлуку, оставив скуку позади. Отвечай, нету сил, ты пришла, разлука, сколько ждать, сколько ждать. Я думал, это ты. О, Андрей, извините, конечно, помещение достаточно большое, широкое, но узкое, или как? Какое-то оно вот такое. Мы должны, понимаете, прям заполнить это все. Всем своим вообще, что из нас выходит. Я имею в виду энергетически, конечно, что вы выдумываете сейчас. Просто, понимаете, сейчас идет процесс раскрывания потихонечку. Я еще сам что-то как-то не распился. Вот такая, да, жду от вас гипер-мега-квадра какого-то снежка, да, вот в архиве мы об этом говорили. Какого-то энергетического, прям вы запулите меня. А то что-то как-то тяжеловато началось, а? Давайте.